простынях цвета мак. До скорых трепетных касаний содрогающихся рук. Кого любят, того ждут. Сквозь муки долгих ожиданий мой любимый аромат. Ты моя вторая кожа, и, быть может, не сейчас, но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли, полететь против течения, ничего не говори. Возьми руку и беги. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак.